Так вот, в Магадане я встретил двух персонажей, очень интересных, колоритных. Это Жанка Магаданка и старатель спивекских приисков. Песня от их лица, то есть диалог такой. Он что-то говорит, то есть поет, и она в ответ. Называется «Жанка Магаданка». Магадана, Магадана, дамочка, вся в дубленках, как в пеленках, на волочках, за серпами с молотами, кофеями молотыми, торговала Жанка, парижаночка. Нынче труд в торговле, мода или жизнь? Мне-то, Жан, за модой не угнаться. Ну что деликатес-то, на сотню оближись, а жизнь, божись, да успевай легаться. Вон Митька подавился глиной, не промыл, но заметил тот дубина из проныр. Вот же были самородки, чё прижали подбородки, ну-ка вытряхивай из глотки сувенир. Запалился Митька, срок не срок, так, смотрите поголовный кодекс, он проспал полжизни, как сурок, а что теперь да переменит позу. Магадана, Магадана, дамочка, приданного два кармана, дурочка, и я намыл в певеке чеки, в Сусуман ушел отсеки, и из Магадана дам я драпочка. Ляпни, Жанка, что-нибудь, очередь твоя, за торговлю маму нерушимую. Вот познакомься, Жанка, это я, а это вся моя семья с машиною. В 19 лет грустила редкая, свекруху била, не разбила, крепкая. Надо же, верна я мужу, но зато хана ему же, даром, что ли, изводила предков я. Разбитная, битая, веселая, я бы в барах барыню плясала. Может, ты умен, а я жутко современная, и умы, и гумы потрясала. Ну как тебе не стыдно, больше ты никто, Жанка стерва длинная, худая, обзывала мужа в кожаном пальто, больше, чем на сутки пропадая. Меня звала одна с собой на шикотан, ну что за шик, ни приисков, ни шахты там. С головенкой давленной у ей сынок оставленный, двоечник и чемпион по шахматам. Перевалит солнце за Нагаевскую, закрывать пора малину райскую. Выпал на мороз я шатко, где-то Жанка, где-то шапка, матеря политику китайскую. Шаркнул на прощание шасси самолет, ты к иллюминатору прилипла. От винта ненастье женское мое, растворяйся, Жанкина улыбка. От винта ненастье женское мое, растворяйся, Жанкина улыбка. Спасибо.